Лайфхак. Если у вас есть кашель, хронический кашель, отхаркивание, проблемы с бронхами, с легкими, я вам расскажу суперэффективный лайфхак. Без лекарств и в домашних условиях. И в течение 1-2 дней никакого кашля у вас точно не останется. Обязательно 100% гарантированно пользуйтесь. Я бесплатно в соцсетях делюсь для вас вот таким вот полезным лайфхаком, чтобы каждый из вас был здоровым и сильным. Поэтому не забудьте подписаться на мой канал и лайкнуть это видео. А для этого, ребята, берете пленку, которая находится посередине грецкого ореха. Наверное, каждый из вас это видел. Надо взять пару штук и отварить в одном стакане воды. Варим 10-15 минут, затем закрываем крышечкой и оставляем на 10-15 минут, чтобы он полностью приготовился. И после его обязательно процедите. Пейте 1 стакан утром и обязательно пейте 1 стакан ночью перед сном. Еще в этот отвар можете добавить 1 чайную ложку меда, тогда будет вообще супер эффект. Обязательно поделитесь этим полезным лайфхаком со своими друзьями. Ну и, конечно же, пробуйте.